Маленькой ёлочке холодно зимой. Из лесу ёлочку взяли мы домой. Принесли топор, засучили рукава. Будут из ёлочки на зиму дрова. Слышь, мне одному кажется, что мы выглядим как дебилы. Мне тоже. Интересно, а где наш главный? Если вы на хмуре, в праздники сидите и включили телек, старый Новый год. На поющих дятлов, да, просто поглядите. Вот он. В этом коллективе каждый первый идиот. Ты что поешь, идиот? И улыбка, без сомнения, вдруг коснется ваших глаз. И от нашего выступления посинеют все сейчас. Что за прикид, я не понял. Дамы и господа, дорогие друзья, ну что сказать, праздники, как вы видите, прошли недаром, но все-таки на сцене снова мы, поющие дятлы. Так, что за прикид? У нас 46-я елка за 2 недели. Да? Мы вообще ни разу не переоделись. Алексис, это аншлаг. Какая елка? Стоп, подожди, а где третий дятел? Где он? Мы его потеряли. Как это случилось? А он на утреннике играл мальчика с пальчика, его случайно дверью прищемили. Идиот. Очень приятно, Вальдемар. Ладно, как говорится, дятел с возу, кобыле легче. Аплодисменты. Друзья мои, сегодня мы пришли в аншлаг, чтобы поздравить всех вас с праздником и подарить вам веселый новогодний тост. А дальше. Нам поздравлять аншлаг ужасно нравится. Пускай шампанское в бокал вливается. Ах, старый Новый год! Пора прекрасная! Горячка белая, горячка белая. Горячка белая, а морда красная. Что вы поете, лимита новогодняя? Вы мне такой тост испортили, Алекс. А ты мне всю жизнь испортил. Ты во что меня вырядил вообще? У меня 3 детей. Что они теперь будут рассказывать? Наш папа елочка. Хорошо, хоть мне с костюмом повезло. Я белый снежок. Вообще-то ты не снежок, ты писец. Какой писец? Какой полный. Ну, спасибо. 5 лет в театральном училище прошли не зря. Спасибо. Главное, сам надел приличный костюм. Ну, должен кто-то один быть приличным в нашем балагане. Все, успокоились. Поем, что репетировали. Песня про Александру. Нет! Поем самую новогоднюю песню. Песня про тетю. Аданте, дядя! Если у вас нету тети, значит, ваш дядя вдовец. Конечно. И если вы много пьете, кто к вам придет? Кто? Кто к вам придет? Кто? Кто к вам придет, да не лев. А я потом. Стоп, стоп, стоп. Что вы поете, кунсткамера на выезде? Здесь аншлаг, здесь не разрешается петь про пьянство. Я не понял, а про что можно еще петь в старый Новый год? Про Александру. Да ни в коем случае, поем про трезвость. А волшебное слово? Убью. Его, снежок, аданте. Чтобы папа был праздник трезвый, на спиртное в семье запрет. Мама спрятала все напитки, но для папы проблемы нет. Кто поможет пить что угодно, как
мы поем. Не надо про это, да успокойся, не надо плясать. Вальдемар, не надо, ты не танцор. Ты не танцор, успокойся, ты просто певец. А я? А ты просто писец, полный. Друзья мои, ну напрягите мозг, Я понимаю, что нельзя напрячь того, чего нет, но нам нужно исполнить новогоднюю песню. Алексис, да? Про Александру. Да ты уже достал всех своим Александром. Эдемар, ну пожалуйста, ну. Дело в том, что нам в песне аншлагу нужно сказать главное. Ну, а что главное в праздник? Ну, пошевелись. Песня о главном. Я умру. Меня убьют. Печень у людей разная, а моя одна на века. Сильно подросла в праздники, стала от спины до пупка. Но самый с тобой бросит поете пельмени контуженные. Ну неужели нельзя спеть нормальную, хорошую, добрую, адекватную песню, Алексей? Можно. Да что вы меня пугаете, опуганный, зараза? Песня про Александру. Александра, Александра, в новогодний день январский подожгла салют китайский, положив под деревцо. Пламя быстро заискрилось, убежать не получилось. Улетела Александра за садовое кольцо. Стоп! Стоп! Болван. Очень приятно, Алексей. Как вы меня достали? Как вы меня достали? Ну что мне сделать, чтобы вы наконец исполнили нашу новогоднюю песню? Что? Одеться надо правильно. А что у меня неправильного? Все-таки год козы. И будешь носить до конца праздника. Каких праздников? До следующих новогодних. Аданте! Аданте! Желаем, чтоб вы все были здоровы телом и мозгами, чтоб Дед Мороз вам подарил мешок с деньгами, чтоб достали, жили, чтоб горя не знали, и чтоб за Новый год бокалы все подняли. Эй, раз, еще раз, еще много вас горят. Эй, раз, еще раз, еще много вас горят.